Александр, расскажите, как нужно ухаживать за печью? За печью камином или каминной топкой нужно ухаживать с относительной периодичностью. Прежде всего ухода потребует, скорее всего, это стекло, уплотнительные шнуры, колосниковая решетка. Естественно, в процессе сгорания дров в печи образуется зола, которую периодически необходимо удалять. Это можно сделать как из самой топки, так и из зольного ящика. Стекло потребует ухода в плане очистки или какого-то периодического закопчения специализированными щелочь-содержащими средствами. Уплотнительные шнуры могут потребовать ухода, в частности замены в процессе износа и стирания. Все будет зависеть от той частоты, с которой вы открываете и закрываете дверцу, как часто вы это делаете. Ну и колосниковая решетка чугунная все-таки имеет свойство со временем прогорать от воздействия высоких температур. Это, конечно, несколько лет вполне возможно. Но и тем не менее, это расходный материал, который потребует замены. А из постоянных, практически ежедневных, при ежедневной топке печи, это убирать золу или, может быть, например, протирать стекло от образованной сажи. С вами был торговый дом Прометей. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.